Так, всем привет. Машинка на разборе Ariston. Здесь плохо видно. Модель AVSL 100. Ну, не знаю, модель не модель это. Ну, в общем, вот так вот она выглядит. Вот так вот она выглядит. Все, начинаем разборочку. Как чисто. Немножечко ржавчины. Ну все, погнали. Ну все, разбили машинку. Ariston. Вот тут модель. Еще разочек. Блин. Так, это сейчас кинескоп еще сейчас пойдем разбивать. По весу получается 10300. 10300 плюс барабан. У нас кончились звездочки все, чтобы раскрутить его. Просто его взвесим. Но здесь хорошая крестовина алюминиевая, шкив, и внутри еще есть крестовина одна. Ну вот. Барабан полностью металлический. Вот он магнитится. Ну, второй барабан тоже магнитится. А вот это уже идет алюминий. Вот. Ну, мы взвесим все как металл. Все взвесим это как металл. Ну, чтобы примерно расчеты были. 23 300 выходит. Вот. Ну, алюминия здесь будет килограмма 4. Ну ладно, возьмем 3 300 условно. То есть 20 килограмм металла и 3 300 алюминия. Купили мы эту машинку за 300 рублей. Да, 300 рублей. Правда, пришлось ее спускать с 4-го этажа без лифта. И я был один. Вот так вот. Все, всем спасибо за внимание. Лайк обязательно. Подписка не нужна, хотя было бы великолепно, конечно. Но лайк не помешает для развития канала. И получается, забыл снять про движок. Вот, получился у нас такой движок. То есть 23 300 металла. Ну, 20 металла, 3 алюминия. И вот такой вот двигатель. Так что 300 рублей мы окупились 100%. Даже наварились. Спасибо, всем пока.